Всем привет, с вами Диана Смайл. Сегодня я вам покажу долгожданное видео. Мои наборы плей... Ну, не наборы, а просто плейду. Сегодня мы с вами будем успеть пирожные с помощью вот такого вот чудесного набора. Вот. Здесь у нас прилагается такой столик. Такая вот штучка, чтобы надевать формочки. У меня одна потерялась куда-то. Потом вот такой вот шприц, я на него еще насадку не надела. Вот тут разные формочки также. Потом вот такая вот штучка, которая крутится. Так. Она еще снимается. Также вот такая штучка, которая тоже снимается. И тут разные формочки там внизу. А также в этом наборе прилагалась вот такая вот штучка. Не знаю, как она называется. На моем канале будет теперь часто выходить по наборчику разные. Ну, не разные, а проект набор плейду, просто у меня только такой. Вот. И вот так вот весь этот набор выглядит. К нему в комплект прилагалось такой пластилин фиолетовый, также прилагался коричневый, но его маленькая одна девочка просто что-то с ним сделала. Вот такой плейдо. Посмотрю, подождите. У меня просто два таких желтых плейдо плюс. Вот этот. Это розовый. Тут вот это вот такой плейдо плюс. Он желтенький, он очень мягенький. Как вы видите, я даже пользовалась. Вот. Он отлично от обычного пластилина, очень мягкий. А вот в этом вот, во втором, у меня какой-то красный пластилин. Да. Очень красный. И вот у меня как-то каким-то образом здесь появился. Так, далее у меня здесь в этом наборе тут ходили 4 баночки, 2 плейда плюс, это розовый и желтый, и простые, это фиолетовый и коричневый. Коричневый он сказал, что он у меня потерялся. Вот такой вот, тоже самый обыкновенный. Также у меня есть баночка с синим пластилином, с блестками, сама его делала. Желтый, ну тут не желтый лежит, а здесь другие цвета. Также у меня в этом наборе входила тарелочка и формочки 4, одна квадратная у меня куда-то потерялась. У меня осталось звездочка, цветочек и сердечко. Также вот такие вот 4 насадочки. Первая это вот такая квадратная, потом круглая, вот такая вот какая-то, и вот моя самая любимая такая. Также в этом наборе последнее, то что входило, это вот такая вот для кексика. Ну и давайте же мы будем с вами лепить. И лепить я буду из вот этого пластилина, из вот этих вот. А также у меня есть вот такая вот баночка, ну вот такая коробочка, где у меня лежат, точнее. Вот тут разные тоже пластилины. Вот эти вот, которые в маленьких баночках, я покупала их сама. Вот как вы видите. Да, я их покупала сама. Также я буду сегодня использовать вот такие формочки. Это была от набора Crisp Cooking. И не обращайте внимания на задний план, потому что здесь у меня Орео лежит. А вот здесь вот расписание, и там у меня какая-то хлам. Вот здесь такая такие формочки остались. Также такая штучка, ножик. И вот такой ножик острый. Также большая каталка. Извините, у меня зарядка садится. Буду стараться быстро показать. Итак, давайте начнем. Все это дело я поставила на вот эту вот такую штучку, чтобы не запачкаться. Так, для начала давайте возьмем фиолетовый. Ну, для начала давайте наденем насадку. Насадка у меня будет в виде сердечка. Давайте возьмем теперь фиолетовый пластилин. Я возьму вот столько. И мы должны с вами сделать как бы такую приплюснутую штучку. И это я буду делать вот здесь вот на тарелочке самым легким способом. Сейчас раскатаю и вам покажу. А
точнее, вот я могу просто взять и раскатать. Итак, вот я рассказала такую лепешку, а теперь ее кладу вот сюда. И просто так, сейчас примерю. Сейчас поверну другой тогда уже стороной. Так. Так вот, пускай будет. Потом тогда уберу. Так, нажимаем. Так, вот, получается, конечно же, вот тут вот немножко неполадки. Сейчас я их устраню. Слеплю. Вот. Такое вот сердечко у меня получилось. Оставшийся пластилин просто убираю в баночку. Вот так вот. Дальше кладу сюда, поднимаю столик. Вот снимается. Так. И тут тоже на вкус такие. И вот сюда. Так, беру шприц и так надеваю какую-нибудь насадочку. Я хочу вот такую вот насадку. Ее накручиваю. Вот. Итак, вот. Потом беру какой-нибудь пластилин, Play-Doh Plus. Возьму розовенький. И вот сюда его вот кладу. Он очень мягкий, рассыпчатый. Это можно все сделать, помочь вилочкой или ножичком. Я буду это все помогать ножичком. Вот так вот. И туда вот туда вот. Это видео, скорее всего, для детей маленьких. Да. Я вам покажу, как он получился. Я это беру и вот ставлю сердечко, как я хочу. Сейчас я повешу поближе камеру. Вот так вот. И я нажимаю. Ой, блин. Вот. Сейчас я нажимаю. Поднесу поближе. Можно вот так поворачивать. Беру ножик. Острый. Вот так. И вот так делаю. Далее могу поворачивать столик мой. Так, куда бы мне делать? Давайте подвинем сердечко. Вот сюда вот делать. Беру ножик. А теперь делаю вот с этой стороны. Здесь уже почти не осталось. Сейчас я вымою отсюда. Так. Так, все, придерживаю. И ножичком отлепляю. Ой, упала. Так, прикрепляйся. Давай, прикрепляйся. Вот так вот. А теперь давайте возьмем наше пироженка вот такой вот штучкой. И возьмем нашу тарелочку. Такая вот у нас пироженка получилась. Положим на него. Так, теперь сейчас прикреплю. Такой пироженка у нас получилось. Сейчас я подвину камеру. Вот. Вот так. Сейчас я просто вот пироженку сюда. Все. Вот так. И я уже буду украшать. Да. Итак, вот так вот я украсила такими рогаликами. Да. Мне кажется, оно очень мило. Итак,
Кому понравился видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем пока!